магазин, в котором вот такая вот собачка. Их тут две на самом деле. Это магазин, ну, ликероводочный магазин, недалеко от нашего дома. И вот тут такая собака постоянно сидит. Это собака хозяина. Всякие машинки там. Душевно тут довольно-таки. А вот и вторая собака пришла. Привет, ребята. Как ваши дела? Где хозяин-то ваш? Позовите его. Вот такую красоту взял. Это не мне, это другу на день рождения. Ну, пробовать будем вместе, конечно. Вообще, я не любитель. У меня это все стоит годами, хозяйство. Вот. Но в хорошей компании, так сказать, под хорошую еду и хорошую беседу можно немножко попробовать. Вот домик. Вон висит флаг Трамп. Не знаю, видно, не видно. А вот скулбас. Человек, который здесь живет, тетенька, она водитель скулбаса. Вот тогда утром садится, поехала, развезла детей, вернулась домой. И в основном теперь пенсионеры этим занимаются. Вот, собственно, она пенсионер и есть. И потом вечером еще поехала, тоже развезла. И вот здесь сзади у него оборудована дверь для инвалидов. Вот виден знак, и вот там даже, вот, может быть, видно какое-то оборудование внутри, чтобы поднимать и пускать колясочников. Да, в Америке, конечно, для инвалидов я как-то снимал, когда только-только приехал, еще помните, там, ну просто, ну вообще, то есть здесь инвалиды вообще никаких проблем ни с чем никогда, нигде не испытывают. Парковочные места, лифты, что хочешь. Ослики пасутся, обычное для наших мест явление. Конечно, не зебры, которые я показывал пару выпусков назад, но тоже ничего. Он там маленький какой-то. Просто для фана люди себе осликов таких вот, лошадей всяких, да кого хочешь, заводят, лам, овечек, просто для фана. Домашние животные. Что это колосится? Что за культура? С такими метелками. Что-то злаковое. Либо рожь, либо пшеница, либо какой-нибудь овес, либо еще что-то. Вот сейчас у нас сегодня 15 мая, вот уже все колосится. Вон уже зеленые початки, вон они. Или как они называются, не початки. А некоторые так уже и желтое. Поле. Американское поле. А вон, конечно же, олени пасутся. Так, давайте покажу, как я кладу чеки на счет. Вот клиенты со мной расплатились чеками. Как их задепонировать? Можно пойти в банк, стоять в очередь, а можно приехать вот сюда. Показываю все как есть. Видно все? Да, все видно. Берем карточку, пихаем ее сюда. Теперь он говорит, хотите сделать что? Взять кэш, проверить свой баланс или положить что-нибудь на счет. А я хочу положить что-нибудь на счет. Я хочу чеки положить на счет. Он говорит, что, кэш или чеки? Чеки. Берем чеки. И вот здесь они, у меня есть такой есть эндорсет называется. В общем, надо прошлепать, что это твои чеки, а не чьи-то. Пихаем их сюда. Немножко думает и говорит, правильная сумма. Он сам читает все. Все написано от руки. Все чеки заполнены от руки. Но он понимает все то, что даже я не понимаю, иногда читаю. Да, все правильно. Ну, можно посмотреть. Вот, пожалуйста. Вот он все, видите, все от руки записано. Он все прочитал. Все посчитал. Все правильно. $1080. Confirm. Вот, собственно, и все. Процесс занимает, ну, там, 5 минут. Все, чеки положены на счет. Можно их по одному еще фотографировать, но это долго. Проще их вот так привезти. И можно, я иногда по 50 чеков, там было дело, когда было много техников, депонировал. Было дело. В одной такой пачке можно запихать 10 чеков. Все, комплит депозит. Спасибо большое. Все, принт. Забираем карточку.
Забираем чек. И все. Все. Спасибо. До свидания. Вот так все просто и быстро. Теннесси славится своими аллергиями, которые вызваны цветением всевозможных цветов. Видите вот этот желтый налет? Вот желтые такие налеты. Это не пыль, это пыльца. Вот вся машина покрыта, вот разводы на стекле. Видно, не видно? Видно. Вот эти разводы, это не пыль, это пыльца от цветов, которые сейчас цветут. И те, у кого аллергия, страдают с апреля по примерно середину июля. Вон весь стол в пыльце. Вот. Ну вот, в частности, кедр. Вот он. И как вы видите, он весь усеян вот этими вот почками, цветочками. Видите, вот он весь желтый. Весь. Представляете, сколько с него летит пыльцы? И таких кедров тут немерено. Вон там еще, вон. Вон они. Вон они, все в почках. И все в пыльце. И это я только кедры показал. А есть еще 100-500 других всяких деревьев. Тут полей вокруг много, всякие культуры цветут. В общем, здесь конкретно все цветет и пахнет. С апреля по июль. У меня в России практически, ну не то что практически, а просто никогда не было аллергии. Буквально последние пару лет перед отъездом, видать, климат начал меняться, что-то другое начало там цвести в Ленинградской области. И началось что-то такое чуть-чуть. Сюда переехал. Не знал, что делать. Но нашел что-то такое безобидное, но помогает. Ну, нашел на самом деле не я, а моя супруга. Огромное ей спасибо, что я без нее делал. Потому что это вот очень щадящая штука. Если кто аллергик, вот посмотрите. Вот лично мне очень круто помогает от аллергии. Ну, потому что в аптеке что-то купишь, там, ничего там, больше себе навредишь, чем полечишь. А вот это все на травах, это классная штука. Там какие-то масла, не на травах даже, там какие-то масла, там, ну, в общем, рекомендую. А вот и Фискер, кстати, вот перед нами едет. Фискер Ocean. На мой взгляд, красивая, нормальная машина. Он сбоку, сбоку, спереди нормально все это выглядит. Фискер сам по себе это бывший дизайнер BMW, по-моему, если не ошибаюсь. Ну, по крайней мере, он там приложил руку к дизайну BMW точно. Потом он работал на Маска, где-то в конце, ну, в начале 2000-х, что-то такое. Потом от него ушел, выпустил свой электрокар Fisker Sport Car, обанкротился. Маск там на него в суд подал, но проиграл. Сейчас он выпустил вот этот новый Fisker Ocean. И пока что дела у них идут очень плохо. Они торговались на фондовой бирже. Акция там сначала выросла до 37, до 40, потом упала почти до нуля. И в итоге делистинг даже прошла эта бумага. Вот, так что жалко Фискера, но что поделать, бизнес есть бизнес. Но мне кажется, его кто-то топит, потому что сама по себе машина очень даже неплохая. Там с экраном какие-то проблемы. Ну вот, с большим, там, так лагающий слегка. Но в принципе, сама по себе машина абсолютно ничуть не хуже там какой-нибудь Rivian или Nio или еще чего-то. И уж точно не хуже китайских машин. Вот. Ну а дизайн, посмотрите, прогуглите, довольно-таки достойный, на мой взгляд. В общем, посмотрим. Ну, посмотрим.